Осень, пора золотая. Сколько вот таких яблочек зря пропадает у очень многих. Правда, сейчас закупают по гривне 50 за килограмм. Какие-то производители яблочных каких-то продуктов, наверное, сидра. Потому что закупают без разбора, падалишние всякие. Вот. Но мы же и в хозяйстве можем их переработать. Когда у меня была дача, она и есть в принципе сейчас, я создал вот себе такой агрегат. Показываю более подробно. Это чтобы переносить хорошо. Агрегат делался очень быстро, по необходимости. Агрегат предназначен для дробления яблок. Для дробления яблок на сок, на вино. Всех без разбора. Использовался для изготовления двигатель от стиральной машины 70-х годов. Правда, мы здесь уже сейчас ничего не прочитаем. Как ни крути. Двигатель от стиральной машины Заря М, 2М. Это та, которая с двумя баками. Слева бак с центрофугой, для отжима белья, а справа с наклонным активатором. И вот там через муфту вот этот двигатель эти две системы обслуживал. Значит, стиральная машина моя, наша, родная, долго простояла в гараже, долго искалось ей применение, и тогда, ну я не знаю, лет 7 уже, наверное, назад, я снял оттуда этот двигатель, выточили мне ребята вот этот вот вал, диск из нержавейки, вал из нержавейки, диск из нержавейки. Произвольно, абсолютно произвольно я набил там такие острые поверхности для того, чтобы яблоко истиралось. И вот заметьте, сбоку стоит какая-то еще железяка. Тоже это быстро делалось. В общем, это устройство останавливает яблоки внутри этой камеры. Потому что если его нет, они просто по кругу гоняются и все. И ничего с ними не происходит. Не трутся. Так вот, надо, чтобы их что-то задерживало. Поэтому вот так быстро на винт барашек накрутил. И все, вот он. И вы знаете, ничего переделывать не пришлось, все прекрасно работает. Значит, обечайка вот это из чего? Опять же, бак от советской стиральной машины, уже другой, из нержавейки. Я вот так вот умудрился его быстро согнуть и заклепочным пистолетом завершить такой цилиндр. Он немножко неправильной формы, очень плохо гнется эта нержавейка, но согнулась. Высота, сейчас точно не скажу, сантиметров 35. Давайте заглянем вот сюда. Посмотрим. Как здесь зазор есть, видите? И подставляем ведро, сыпем яблоки и вперед. Конденсаторы родные от стиральной машины. Вот они. Потом там иногда пуск был не всегда уверенный, а сейчас уверенный. То ли конденсаторы улучшились, в общем, ничего я не перебирал, то ставилась вот эта кнопочка. Ну, прекрасно работает, и просто вилку вставляешь в сеть и вперед. Вот такое вот крепление. Кстати, вот эта пластина, она тоже от стиральной машины. А уже вот эти уголки я приварил. Откуда такая конструкция? Вот эта станина с Чермета, когда-то подъехал, а там выбросили из ПТУ какие-то пособия по автоделу. И вот это, в общем-то, нижняя часть со стойкой, это была готовая. Знаете, как удачно бывает, подъехал и елки-палки, то, что надо. А вот этот верх уже я
быстренько симпровизировал. Кстати, тоже использован элемент школьной парты. Смотрите. И, кстати, удобно переносить вдвоем, одному. Хранится в гараже, место есть. Ну вот высота мне по пояс. Где-то метр высота этой конструкции. Потом, может быть, я сниму с более подробными размерами. Значит, что делаем дальше? Делаем дальше. Вот падалищные яблоки. Можно, в принципе, на вино их и не мыть. Лучше будет бродить. Но так как я буду использовать винные дрожжи, я хочу, чтобы культура у меня там была более-менее, ну, почище, скажем. Чистая совсем не будет, то можно помыть. Можно помыть. Вот сейчас они покиснут чуть-чуть. Да даже гнилушка, если попадет, ничего страшного. Это на вино. Вот они немножко покиснут. Покрутим их. И будем показывать в работе. Буду показывать в работе, как этот агрегат работает. Начинаю перерабатывать яблоки. Я не говорю, что мой станок самый лучший, но вы можете мою конструкцию использовать за основу для своей. Включаю. И время у нас почти 15 минут 4-го. Так. Поехали! Можно, в принципе, еще там парочку поставить граней, для того, чтобы они не так вращались, а больше и стирались. Но, в принципе, и так скорость хорошая. Есть ли в этом смысл? Смотрите. Пол ведра уже нет.
Смотрим время. Смотрите. 5 минут. Вот в чем эффективность. 5 минут. 5 минут ведро 10-литровое яблок. Это ведро больше. Смотрите. Что у нас получилось. Можно сейчас его пересыпать сахарком немножко. И в бак с нержавейки. И ждем, когда эта вся мезга отдаст сок. Сок на вино. Смотрите. Яблочки в принципе не сочные. Они такие не очень хорошие, бросовые. Но даже из них можно извлечь пользу. И почему бы не извлечь? А потом... А можно, в принципе, даже сейчас. В мешковину, в пресс. Есть у меня такой пресс. Покажу и пресс. И есть у меня пресс под домкрат. Но домкрат сейчас поломался и некогда его делать. Вот такой хороший агрегат. Когда у вас сезон, позволяет очень быстро перерабатывать. В том числе и бросовые яблоки, на которые, как говорится, нет ни сил, ни желания. Но когда есть такой агрегат, то не вопрос. И стоят у вас огромные бутыли с яблочным вином, которое, поверьте мне, очень хорошее, если его правильно сделать. Спасибо за внимание. Понравилось видео. Ставим лайки. Участвуем в обсуждении. Кто еще не подписался, подписывайтесь на мой канал. Я думаю, вам будет еще много-много раз интересно.